Я ще раз вітаю наших глядачів на продовження інформаційного блоку. Будемо спілкуватися із гостем студії. У нас Святослав Олійник. Він є кандидатом у депутати до обласної ради від партії Відродження. Добрий вечір нашому гостю. Добрий Давайте вечір. начнем з теми, которая у всіх на слуху. Мені кажется, що партія відродження побіла всі рекорди по двойникам. на этих выборах, тема клонирования вашей партии. Как вы считаете, почему такое внимание, почему именно вас избрали для того, чтобы вот ну таким формально чистым, да, образом размножать, но в общем-то внутри это очень грязный способ. Да, вы здесь правы. Я думаю, что еще история украинских выборов вот такого задваивания не знала, потому что э, ну, раньше практиковалось там похожие фамилии, выставлять там кандидатами, и, но чтобы целую партию и э, примерно где-то около 200 э, таких липовых кандидатов в депутаты регистрировать, то такое, я думаю, в нашей стране и в истории впервые бывает. Конечно, честно сказать, мы такого не ожидали, просто потому что это очень огромный организационный финансовый ресурс должен был быть задействован для этого. То есть нужно было зарегистрировать целую партию политическую с похожим названием. Нужно было подобрать двойников тех людей максимально полных, которые возглавляют список. Вот, Получить допустим, их согласие на это. Ну, согласие получено там следующим путем, тут мы уже разобрались. Значит, у нас двое, например... Первый номер областного списка в бюллетене. В партии «Ведроджиня» список возглавляет Куцин Владимир Семенович. Это директор Никопольского завода ферросплавов. За ним стоит 15-тысячный трудовой коллектив со средней заработной платой близкой к 9 тысячам в месяц. Поэтому ну, достаточно серьезное такое промышленное, промышленное предприятие. А ему нашли двойника вот в партию «Ведроджиня» Украины. Нашли двойника Куцина тоже Владимира Леонидовича, это житель Харьковской области. Он дома не проживает, его невозможно найти, и соседи по месту жительства говорят, что он вообще страдает алкоголизмом и очень ведет такой, ну скажем, такой асоциальный образ жизни. Вот этот, э, скажем, Куцин формально зарегистрирован в партии ведроджиня Украины», которая как раз является клоном. Точно такая же ситуация у нас такая, с Крупским. Да. Крупский, который э, в настоящей партии «Ведрожжиня», это известный в городе человек. Это первый заместитель городского головы. Он был и первым заместителем губернатора в свое время. То есть это человек, которого все знают, много лет. Да. И его э, двойник проживает в Тернопольской области, имеет такие длинные усы. Двойку э, такие. Да. Э, на самом деле он тоже у себя по адресу прописки не проживает там. Э, находится его семья, с семьей он в разводе. Э, сам он живет сейчас в Киевской области. И, собственно говоря, ни, разу вообще она не была в Днепропетровске. И, конечно, баллотироваться никуда не собирается. Совсем комичная история с кандидатом в мэры Кривого Рога. Там от, тоже двойник. От, от, партии Ведроджиня идет там Караманец. Константин Караманец – это тот, который настоящий. Значит, ему, в, так сказать, зарегистрировали тоже двойника полного. Караманец, который на самом деле является беженцем из Донецкой области, живет он в Полтавской области. В общем-то это очень такой нормальный, приличный человек. Он честно признался, что ему заплатили 10 тысяч гривен за то, чтобы он дал вот эти паспортные данные свои и зарегистрировался. Когда он узнал о том, что вот произошло вот такое мошенничество, то он приехал сюда в Днепропетровск, лично пришел в территориальную комиссию Кривого Рога. И не просто письменно, а и сам заявил о том, что он снимает свою кандидатуру, ему это не нужно, он в этих мошенничествах не участвует, достаточно порядочный человек. Но что интересно, что комиссия его так и не сняла, вот, несмотря на то, что человек говорит, я не хочу баллотироваться, но в крем рогу, видимо, мы уже перешли на работу комиссии, которые не обращают внимания ни на что на сегодняшний день при наличии того, что человек сам ходит в суды, сам ходит на телевидение и говорит о том, что я не хочу никуда баллотироваться, это был подкуп обыкновенный, да, его все равно оставляют в избирательном бюллетене в Кривом Роге. Но надо понимать, что каков уровень скажем, безобразия, которое осуществляется сегодня вот в этом вопросе, потому что даже человек, который сам говорит о том, что я не хочу, чтобы я был в бюллетене, да, его все равно из бюллетеня не убирают. Послушайте, ну вот мы-то понимаем, о чем речь, да, и почему это делается. Большинство людей, естественно, об этом не думают. Да, кто-то, может быть, там слышал, кто-то слышал радио или телевидение, да, эту информацию. Для чего это делается? Можете объяснить людям вот, просто, почему это делают и для чего? Здесь все достаточно ясно. На самом деле, партия Ведроджиня в Днепропетровской области собралась, аккумулировала ну, такую достаточно мощную и сильную команду, которая очень хорошо известна в своих регионах. То есть, если мы возьмем территорию всей области, то э, в списке партии Ведроджина, которые выставлены баллотироваться кандидатами в областной совет, и в районный, и в мэры городов, это очень хорошо известные на территории люди. Это и врачи, это и учителя, это и фермеры, круп... производители агропродукции, угу. это и металлурги это и люди культуры, и действующие депутаты городских и районных советов, действующие мэры. То есть совершенно очевидно, что эта команда, она способна набрать очень приличный результат. Мы сегодня видим рейтинги, мы прекрасно понимаем о том, что по состоянию на сегодня не менее 20% в областной совет берет партия ведроджиня потому что люди знают, избиратели наши знают жители тех людей, которые баллотируются от партии ведроджиня Поэтому есть очень большое доверие к этим кандидатам. И понятное дело, что это кому-то очень не нравится. Оппонируем. Главным образом это не нравится представителям оппозиционного блока. Это главная, скажем, оппонирующая сила. И именно э, вот это все э, организовали склоном клоном именно представители оппозиционного блока. Это под э, командованием Вилкула было организовано. Вилкул, Лудот, все сопровождают члены этой команды. Вот эту деятельность по, э, скажем, мошенническому, э, мошенническому появлению партии Ведроджиня Украины в бюллетене. Mm -hmm. Почему я это говорю? Я это знаю достаточно точно. Мы видим какие огромные ресурсы вкладываются в то, чтобы сформировать эти списки. Теперь идет массированная реклама в средствах массовой информации. Но я вам скажу, что это реально это миллионы гривен потрачены только на рекламу, на полиграфию, на то, чтобы сбить людей с толку. Ну и самое главное, очень все просто, но вот до такой уровня низости и подлости могут, в принципе, дойти только представители вот этой старой команды, Вилкула, Удода, все вот эти из Кривого Рога люди, которые, скажем, уже один раз здесь похозяйничали так, что люди вышли уже на протесты и свергли их вместе с режимом Януковича в свое время. И сегодня они, конечно, любым способом, они пытаются скажем, как-то вернуться, как-то осуществить реванш. И, в общем, изображают из себя таких стройных, смирных, смиренных овечек. На самом деле, вот эти методы, которые они использовали и раньше, подлость, мошенничество, обман, э в общем, собственно говоря, любой диапазон, вплоть до, к сожалению, и насильственных действий, которые за ними уже начинают числиться. В ходе даже этой кампании мы уже видим целый ряд насильственных преступлений, которые осуществляют именно банды, связанные с Вилкулом, банды, связанные с, вот, с Криворожскими и Днепродзержинскими преступными группировками. Сегодня уже, к сожалению, и это происходит. Значит, вот это тот арсенал, который используют именно эти люди. Другие партии, то, особенно те партии, которые... Э, ну, относятся к демократическому спектру, они просто на такие гадости не способны. Просто они даже не могут им в голову это прийти. Mm -hmm. Тут совершенно очевидно, кто это делает и совершенно понятно зачем. Самый Сложный вопрос, который у меня возникает, если честно, по этому поводу, не то, что, скажем, там, Вилкул хочет какие-то голоса отнять у партии Ведроджиня, а то, что в процесс вот этой подлости и грязи задействовано огромное количество людей, задействованы работники На что средств массовой, сил, да? массовой информации. Например, допустим, вот я смотрю по другим каналам, даже специальным образом фальсифицируются рекламные ролики так, чтобы вслед за рекламным роликом, там, скажем, политической партии Ведроджиня, всунуть вот этот фальшивый ролик с другими номерами бюллетеней огромное количество людей э, задействовано в раздаче там прессы, в раздаче агитационного материала от фальшивой партии. Люди, которые это делают, прекрасно понимают, что они являются о, соучастниками. Но это даже не совсем преступление, это просто очень низкая такая, э, ну такая подлость определенного рода высокого уровня. А юридически это не нарушение, это не юридически, правонарушение, юридически, это наказуемо? Все ведь Конечно, юридически это нарушение, потому что после того, как кандидат в ну лживый кандидат в мэры кривого. Ворога заявил, что ему были за это заплачены деньги. То это точно такая же статья уголовного кодекса, как дело. и подкуп избирателя, подкуп кандидата. Это точно такая. Она описывается одним уголовным одним статьей уголовного кодекса. По этому поводу есть соответствующее уже производство в э, милиции. Но понятное дело, что в общей сложности сегодня зарегистрировано э, порядка там 30 сообщений о преступлении в ходе избирательной кампании. К сожалению, правоохранительные органы очень вяло э, расследуют такого рода э, преступления. Как правило, все эти расследования, они происходят после выборов. После выборов, да. И да, и поэтому вот это этот... черное дело, оно, в общем-то, делается. Еще раз хочу вот этот, вернуться к этому вопросу, что основная же проблема не в том, что две политические партии сражаются, и одна, допустим, сражается грязными методами. Проблема в том, что вот эти грязные методы и подлости, они вносятся снова на повестку дня украинской политики. Я лично был уверен, что все это в прошлом, что мы уже от этих махинаций и фальсификаций вот таким сложным, трагическим путем, который прошла наша страна, уже избавились. Вот что происходит самое опасное сейчас, это то, что снова возвращаются эти методы прихода к власти, эти методы выборов, эти методы вот, мошенничества, фальсификации. Вот все то, против чего люди боролись, и в том числе уже за последние два года отдали своей жизни тысячи людей отдали своей жизни за то, чтобы страна была другой. И сегодня вот это черное, оно опять возвращается любым способом, любыми методами. Вот это самое тревожное и самое важное, чтобы поняли люди на этих выборах. И даже не вопрос, за какую партию проголосовать. Очень важно не допустить в любой вид власти, в любые местные советы подлых и грязных людей, которые способны вот на такие фальсификации. Почему? Потому что, во-первых, они считают людей идиотами. Они считают, что раз они могут сфальсифицировать партию, то тогда и люди, которые будут голосовать. Они будут тоже. Они настолько плохо разбираются, они не умеют читать. У нас люди действительно умеют. плохо разбираются, очень плохо Вы знаете, разбираются, в особенностях вот выборного законодательства, но очень сложное. Люди могут разбираться Запутан. в выборном законодательстве плохо, но тот, кто считает, что они не умеют читать и в нем не понимают, они разбираются, тот совершает огромное э, такое моральное, грубое нарушение перед в том числе перед будущим с нашей страны, потому что это позиция людей, которые они, они просто уверены, что у нас народ настолько тупой, что его надо обмануть, а потом его нужно эксплуатировать и выкачивать с него все соки. Согласна вот с вами. какого рода политические силы в виде оппозиционного блока, в виде Вилкула и его компании сейчас э, рвутся, так сказать, к тому, чтобы получить какие-то проценты на этих выборах. Давайте немножко сейчас сменим тему о вас поговорим, потому что у нас не так много времени. Я удивлена, почему вы выбрали партию Ведроджиня. Вас связывали с командой Коломойского. Вы в другой команде сегодня. Почему вы выбрали Ведроджиня? Ну, Во-первых, команда Коломойского – это те люди, которые работали в областной администрации, начиная с марта 2014 года, когда у нас в стране вообще не осталось никакой власти. Тогдашний Президент Янукович сбежал из страны, и во власть в государстве начались э, достаточно трагичная череда процесс событий, начиная от смертей там на Майдане и заканчивая оккупация Крыма, э, во, эти возникновение сепаратистских республик ДНР и ЛНР. И тогда Коломойский пришел губернатором, все э, хорошо это помнят. Главной задачей было э, с значит, остановить вот расползающуюся вот эту чуму военных действий, остановить войну, не пустить ее на территорию Днепропетровской области, не пустить ее дальше на всю Украину. И в этом смысле Коломойский пригласил с собой работать трех человек. Вся команда Коломойского это три человека: это Корбан, Филатов и ваш покорный слуга Я Олени. И я был и есть, стою с человеком, который связан с Коломойским, связан с работой в администрации в критический и сложный период. Что касается избирательного процесса, про который мы сейчас говорим, Коломойский в нем не участвует. Коломойский не стал не членом ни одной политической партии, то есть он не пошел в Укроп, он не пошел ни в какие другие партии, ни в блок Петра Порошенко, ни в какие. Он закончил свою миссию на посту губернатора. Об этом сказал в средствах массовой Много информации сказал, да. и вернулся заниматься своей предпринимательской деятельностью. У нас возникла абсолютно нормальная, ну, свободная возможность выбирать те политические силы, с которыми баллотироваться на выборы. Вот Корбан и Филатов, они сделали свой выбор, они пошли в партию Укроп, а я пошел в партию Ведроджиня, потому что она больше соответствует моим представлениям о том, что нужно сегодня для Петровской области. Потому что сегодня сложилась достаточно критическая ситуация, что что политический процесс достаточно полярен и очень сильно конфронтационен. То есть с одной стороны есть оппозиционный блок, о котором мы говорили, это вилку угу. и вся вот эта свора, которая уже разграбила в прошлые периоды государство и в частности Новопетровскую область. С другой стороны есть вот патриоты, которые себя позиционируют как люди, которые ну, вот базово придерживаются патриотической национальной идеи но к сожалению эти патриоты они имеют не очень большой управленческий опыт не очень большой опыт э, там созидательного труда но ну, у пока них еще есть, да, когда-то же люди начинают у них есть между собой еще. очень большое полярное противостояние если бы посредине не было партии ведроджиня то мы бы были в ситуации, когда реально было бы очень сильное столкновение. Когда вероятность Мы mm -hmm. ну, представим себе, смоделируем гипотетическую ситуацию. Что, допустим, вилку э, где-то побеждает на выборах. Что произойдет? Его просто так же точно выкинут в мусорнике, как это происходило год назад, и возникнет реальная физическая основа столкновения. Вот почему партия Ведроджиня, которая сконцентрировала всю Днепропетровскую элиту, mm -hmm. она как раз находится посредине между вот этими конфронтационными лагерями. И именно прохождение партии в ее высокий результат это та гарантия, что столкновения в обществе не произойдет. Ну, это то есть именно вы такая гарантия. такая себе стабильность? Да? Абсолютная стабильность, mm -hmm. потому что люди, которые сконцентрированы в Ведроджине, это люди, которые занимаются просто трудом. Они делают свое дело, кто бы это ни были, врачи или учителя, или это э, директора заводов, или это действующие мэры, они просто занимаются своим трудом. Притом они тоже являются патриотами, потому что они точно так же, даже может, может быть больше, чем другие люди, обеспечивали тыл обеспечивали армию, кормили фронт, одевали, обували. Это все делали люди, которые сегодня представляют собой ведроджин. Вот это нейтральное с точки зрения с точки зрения политического процесса политическая сила, которая именно должна быть представлена на местных выборах. Потому что местные выборы это вопросы канализации, вопросы дорог. Это не вопросы политики. Это вопросы созидания и изменения э, ландшафта, изменения инфраструктуры, изменения там, освещенности улиц. Вот, тут нет политики большой. Это обычные хозяйственные вопросы. А политика это когда мы говорим, что это э, там Партии такие, это, ну, то есть, когда мы встретим большую очень конфронтацию. Это идеология, да. С как, чем вы идете? Я, вот, я почему тороплю вас, потому что время наше, вот да, мы, время вот, дорого. Вот мы с этим и идем. То есть программа партии Ведроджиня, это программа, которая просто предусматривает реальную вот реконструкцию, возрождение каждой конкретной территории, потому что мы объективно должны признать, что мы сегодня находимся в состоянии, которое в истории Украины вот принято назвать руиной. То есть прошла война, которая еще не закончилась. Прошла революция. Сменилась власть, предыдущая, которая была Януковича, убежали. То есть все это сломалось. Люди вошли в состояние колоссального конфликтности и обнищали на фоне всех этих процессов. То есть вот это и есть руина и управленческий хаос. Поэтому партия Ведроджиня призвана восстановить стабильность, спокойствие и просто перейти, что и сейчас уже происходит, к обычному созидательному труду, потому что нужно понимать, что из руины должен быть какой-то процесс возрождения, восстановления и не только экономики, но и обыкновенных дорог, тротуаров и всего остального. Вот это базовая программа партии Ведроджиня для Днепропетровской области. Реконструкция, восстановление нормального жизненного уклада и развитие путем созидательного труда. Все. Не надо в этом... Здесь нет политиканства, здесь нет обвинений. Если бы на партию Ведроджиня не была осуществлена такая атака, о которой мы говорили, то вообще бы вы, мы сегодня бы не вспоминали никаких наших оппонентов. Понимаете? Просто потому, что на это не надо тратить время. Нужно тратить время на ту вещи, которые будут изменены, на асфальтирование, на э, состояние улиц, на чистоту, на тарифы, на бытовые вопросы, которые тревожат людей. И вот как раз из этого, из, из, из людей, которые это обслуживают, и состоит партия ⁇ ведро А сколько времени, так вот коротко, сколько времени нужно монотонного труда, для того, чтобы программа вашей партии, э, ну, по крайней мере, почувствовали ее, да, какие-то плоды? Наша первые? программа... Э, она, Долгосрочная, она наша программа очень конкретна, потому что она уже реализовывается частично в некоторых э, населенных пунктах. Потому что там есть действующие мэры и действующие представители депутатского корпуса. Я могу уверенно сказать, что вот, э, по опыту, например, города Синельникова, в котором мы проводим уже целый год масштабную реконструкцию, для того чтобы город поменял свое лицо, город там областного значения или областной центр, угу. необходимо 3-4 года вот такой последовательной работы. Не нужна демагогия, не нужны рассказы о том, что будет в 2020 году. Все это чепуха. На самом деле, 3-4 года плодотворного труда, и мы увидим сразу видимые результаты. Вот я приведу пример по городу Днепропетровску. В этом году всего лишь за полгода, то есть с весны реально начались тендерные процедуры и работы, произведен капитальный ремонт проспекта Мира на массиве Левобережном, улицы Рабочий, проспекта Карла Маркса, набережной Победы. То есть огромные, целые блоки жилой части города претерпели полную, такую тотальную реконструкцию. Какого качества эта реконструкция? Посмотрите, новое асфальтное покрытие. Вот новый мост, возле которого мы с вами находимся. Было э, предусмотрено обычный ямочный его ремонт. Он сделан полностью, хотя не считается капитальным, просто полностью mm -hmm. от начала до конца переложено асфальтное покрытие, сделана современная разметка, заасфальтированы достаточно мощно э, левого берега, э, там на Приднепровске, на Жилмассиве целые огромные улицы. И обратите внимание, что в городе не Петровске в этом году не произведен ни один ямочный ремонт. Все ремонты дорог произведены. Э, лад э, таким карточным способом, uh -huh. когда эта карточка, которую отремонтировали, должна простоять два и более года. Uh -huh. То есть ее не надо ремонтировать в следующем году. Я это я и понимаю. есть ведроджение в чистом виде, потому что применяются просто простые, но очень качественные и честные способы ведения хозяйствования. Так, ну что, должны заканчивать. Буквально вам несколько секунд. Обратитесь к людям, почему нужно прийти, можете объяснить, почему нужно проголосовать за вас. Я, я очень Только прошу очень э, 25 числа всех жителей и города, и области сделать осознанный выбор, поддержать партию Ведроджиня. Она сконцентрировала в себе управленческую и настоящую культурную и творческую элиту Днепропетровщины. И против партии Ведроджиня осуществлена беспрецедентная атака и нападение. Она, к сожалению, имеет своего двойника в бюллетенях. Я прошу всех, кто поддерживает Ведроджиня, поддерживает нашу команду, проголосовать в областном бюллетене за номером 7 в городском бюллетене Днепропетровска за номер 2. 2 и 7 это правильные номера, которые имеет партия Ведроджиня. К сожалению, мы вынуждены тратить даже на это время, чтобы разъяснять людям, как найти ту партию, за которую они хотят проголосовать. Пожалуйста, обратите свое внимание на то, что, чтобы показать тем людям, которые хотят делать вот э, политику на обмане и на лжи, на фальсификации, что люди все-таки сегодня уже другие, что они осознанно делают свой выбор и что вот эта ложь, она не проходит. Спасибо большое. Спасибо вам. На сегодня все. А, я еще раз дякую нашему гостю, кандидат у депутаты до областной рады от від партии Відродження Святослав Олійник был гостем нашей студии. Залишайтеся на 9 канале. Всего вам наикращего. До побачення. В порядок? Да. Вас, конечно,